Эта жалоба к нам поступила также от жителя Сунжинского района, который долгие годы стучался во всевозможные кабинеты в надежде хоть как-то решить свою проблему. А проблема в том, что в 2 метрах от его домовладения более 50 лет стоит высоковольтный незащищенный трансформатор, который легко доступен детям и который в дождливую погоду периодически загорается. Мы выехали в сельское поселение Алхасты, где проживает заявитель, и встретились с жителями улицы, начальником РАЭС и главой местной администрации. На моем балансе, на балансе администрации нет трансформатора. Во-первых, мы, если получаем какие-то средства, отдаем эти средства и ставим для населения, для потребления этой электроэнергии, этот трансформатор. Плату от него мы у населения не получаем. Кто получает? Да, кто получает? Эти вопросы, эти заявления приходят нам через день. Перенести опору, убрать с моей территории. То есть это вот глава администрации, это муниципальная земля. Да. Правильно? Да. Вам она мешает? Нет, мне не мешает. Ну, нам тоже не мешает. Какой вопрос? Дальше. Нам Я мешает. понять. Нам Ну, вы мешает. собственник. Вы Если вам мешает, нам мы мешает. же говорим, пожалуйста, вы оплачиваете. Для чего нужна администрация? Для чего вы нужны? После долгих споров и обсуждений, не найдя ответственного за горе-трансформатор и не найдя к единому мнению, хозяину домовладения было сказано: «Твоя проблема решай сам. Хочешь — переноси, хочешь — выброси, хочешь — подари». И Молодгири, сам того не желая, стал единоправным хозяином трансформатора. Он не на нашем балансе, просто мы не говорим, это на администрации. Частное лицо или совхоз его поставил. Может, люди эти трансформаторы стоят не поставили, с советских времен. Это 70-х. Цыган, колхозы шхани, совхозы шхани, Кагама. Кто-то поставил, но не оформил. Вопрос какой? Вопрос Этот трансформатор стоит, он никому не мешает, никакие нормы он не нарушил. Если он кому-то мешает, пусть за свой счет переносит куда хочет. Он вам мешает, мне тоже много чего мешает, ну что сделаешь? Ой, Хавид нормальный, сделай, чтобы работу он не замыкал. Ой, он ненормальный, я хочу. Да, Эрсен, изак служишь. Прыгнуть яхте смотри. Allah yok diyor. Özel yakası, hafızım kadı, yok bir tane. Hani zıtkı bir esin zamanı. Ötürünüze tutuyor. Dakika hazırmıştır. Gol bir program var. Kabli var, dakika ama kabli hazır, kabli hazır. Ya bir cümle diyor. Хазан, обратитесь в прокуратуру. Если они вынесут решение отключить яд, мы его отключим и оставим всех без света. Ставьте трансформатор другой, где вам администрация разрешает. Подключайте абонентов туда. Потом отрезайте и оставляйте себе трансформатор. На подключение, вот какой мы можем... Перенос, не перенос, вопрос не нашей компетенции. Если администрация выделит землю или хочет его перенести, пусть выделяет землю и за счет того, чей трансформатор, потребители, это колхоз, администрация переносит. Мы поможем, отключим, подключим. То есть вы вот никакого отношения не имеете, кроме того, что собираете налог? Мы обслуживаем его так как на нем, от него питается население электроэнергии. Сунжинский лес данный трансформатор переносить не должен. Если они ставят вопрос, он нам мешает, мы его просто отключим и все. Потом, что хотят, пусть делают. И так никакие нормы он не нарушает, да? Он здесь простоял 30 лет, охранную зону он не нарушает. Из слов начальника РЭС мы поняли, что у него на балансе населенном пункте только 2 трансформатора, а у нас их около 10. Я до сих пор не знал, что у нас на балансе трансформаторы стоят. Но я знаю, у нас потребители, которые потребляют электроэнергию, в какой-то мере платят деньги. Но на сегодняшний день мне этот вопрос надо до конца узнать. Что я еще могу сказать насчет этого трансформатора? Он тут установлен где-то в 70-х годах прошлого века, получается. Но единственное, он не нарушает СНИПы. По разговору электриков, тут надо поднять забор, закрыть его вокруг, а по заявлению жителей, они хотят его перенести так, как мешает, боятся этого трансформатора. На сегодняшний день в администрации населенного пункта нет средств, чтобы его перевести. Единственное, если они найдут где-то участок, подходящий под него, под его перенос, мы можем вынести решение, посмотреть.
Недовольный увиденным и услышанным, Мовлудгири решил и дальше искать ответственного за трансформатор, который вот уже долгие годы доставляет много неудобств ему и его семье. Во-первых, здесь провода проходят через деревья. Это вот буквально вот за последний год они более-менее их в порядок привели. А так, после замыкания, после вот ветров, трансформатор начинает гореть. И все, которые здесь живут, они начинают разбегаться. Потому что они все знают, что он может взорваться. А по ГОСТу они сказали, что, ну вот я обращался непосредственно в инстанции, которые относятся к электросети. Они сказали, по ГОСТу он должен полностью быть огорожен кирпичом, чтобы вообще доступа туда не было. А в каком состоянии он сейчас находится, вы уже сами видите. Я в очередной раз получил отказ. То есть реестр приехали, они сказали, что не у них на балансе. Глава администрации говорит, что не у них Не на у него балансе. Так получается, трансформатор еще при коммунистах подарили мне. Я не знаю, в чем вопрос здесь. Никаких проблем нету. Это, чтобы его перенести, это день работы. Я сам в состоянии еще финансово им помочь, чтобы они ее перенесли. Но никто из них не заинтересован. Будем дальше работать насчет трансформатора. Или я его приватизирую, себя оставлю. Я уже сколько лет не могу концов найти. Чей это трансформатор? Ваш. Да, я согласен. После съемок нас к себе в кабинет пригласил глава местной администрации, где в неофициальной форме заявил, что да, можно было бы решить эту проблему, если бы она была единична. Но так как таких трансформаторов по селе много, то и таких заявителей будет много. И по словам главы села, чтобы не решить все эти проблемы, дешевле все оставить как есть.